О событиях дня в материалах корреспондентов службы новостей Аймах. В студии я Даулет Акимов. Здравствуйте. Продолжаются рабочие поездки главы региона в районы. В этот раз Нуржан Молдиарлу специально посетил Кордайский район. Сначала побывал в новом здании Центра обслуживания населения, а после ознакомился с ходом работ по предотвращению проблемы нехватки воды. Центр обслуживания населения в Кордайском районе, открытый в 2007 году, не мог полностью удовлетворить потребности населения. Соответственно, новое здание центра, строительство которого началось в прошлом году, было введено в эксплуатацию совсем недавно. Новое здание разделено на 5 секторов обслуживания, в частности, зона скорости, социального обслуживания, комфорта, связи и самообслуживания. Весь сектор укомплектован необходимым оборудованием. Зам-кейзет, там салық төлеушінің кабинеті. И мына жерде топ қызметтер. Топ порталдар, топ қызметтер. Также глава региона ознакомился с проектом строительства водопровода, способного обеспечить поливной водой 3800 гектаров площади на территории села Хайнар. На сумму около 3 миллиардов тенге планируется строительство водяного насоса и прокладка 8-километрового трубопровода. Годовая мощность водонасосной станции 5 миллионов кубометров. Работы планируется завершить в течение 5 месяцев. Еще и водохранилищем Есть 2 водохранилища, которые делает компания Кассушар. В принципе, если эти работы завершатся, то вопрос нехватки поливной воды в Кордайском районе будет решен. Когда будут работать 2 водохранилища и 2 насоса, вопрос будет полностью решен. Также в ходе поездки глава региона осмотрел канал, проложенный от реки Шу в целях решения проблемы воды в селах Сарабалах и Хайнара. В дальнейшем через канал протяженностью 1,7 километров будет обеспечена водой более 100 гектаров орошаемых земель. Даулет Акимов, Миржан Нирбулатов, Аймак. Технический регламент о безопасности зданий, сооружений, строительных материалов и изделий был утвержден в Казахстане. Документ начнет действовать через 6 месяцев после официальной публикации, то есть 19 декабря 2023 года. А сегодня председатель Комитета технического регулирования и метеорологии Куаныш Нурланович посетил Жамбылскую область рабочим визитом. В рамках рабочей поездки Куаныш Еликбаев посетил производственные предприятия региона ТОО «Бином» и ТОО «Аспан Энерджи». Основные направления деятельности компании «Аспан Энерджи» – производство счетчиков, разработка и внедрение автоматизированных систем контроля и учета электроэнергии. После ознакомления с производственными процессами на предприятиях на территории ТОО «Бином» была проведена презентация вновь принятого технического регламента по строительным материалам и национального стандарта на железобетонные изделия. Сам регламент определяет минимальные обязательные требования к безопасности зданий, сооружений и строительных материалов на всех этапах их жизненного цикла в Казахстане. То, что касается стройматериалов и изделий, очень важно, поскольку в том числе по обращениям бизнеса были ужесточены требования к ним. В частности, введена обязательная сертификация порядка 70 видов стройматериалов и декларирование соответствия. То есть это обязательная процедура испытаний, подтверждения их соответствия. Так, в частности, например, по цементу введены жесткие требования по национальной сертификации, по национальным стандартам. То же самое по камню, железобетонным изделиям и так далее. Комитет объяснил, что предыдущий документ был принят 13 лет назад и не содержал конкретных требований к перечню документов по стандартизации, критериям которым должны соответствовать строительные материалы и изделия. По итогам рабочего визита Куаныш Еликбаев отметил важность совершенствования производственных процессов и применения передовых технологий в условиях конкуренции на рынке, а также высоко оценил уровень организации производства. Даулет Акимов, Нурбол Кастаубек, Аймак. В Таразе выявлено 34 незаконно построенных газозаправочных пункта. По словам ответственных, проводимых исследований, большинство из них расположены в местах с высокой концентрацией людей. Газозаправочные станции, обслуживающие автомобили, работающих на голубом топливе, до этого никто не проверял. У некоторых даже нет соответствующих документов, потому что до этого никакой жалобы касательно них не было, отметил глава государства. Нужно решить проблему. Во-первых, они расположены в местах массового скопления людей. Рядом с ними находятся коммерческие объекты, кафе, баня и так далее. Нужно решить проблему как можно скорее. Летние каникулы подходят к концу. В этом году в области около 7 тысяч детей охвачены летним отдыхом, в том числе и в лагере Жолдос в Сарсусском районе. Провели свои летние каникулы более 800 детей.
Летний лагерь «Жолдос» функционирует уже более 40 лет. Последние 2 года заревительный центр финансируется компанией ТОО «Казфосфат». В этом году компания выделила 120 миллионов тенге. А в ходе нашего визита в честь завершения летнего сезона была организована концертная программа. Однако управляющие отметили, что такие мероприятия здесь проводятся каждый день. Кешкісін сағат 8-дегі шарада балалар өз өнерлерін көрсетті. Вечером после ужина дети показывают свои умения, соревнуются между отрядами. У нас также работают кружки английского, китайского языка, шахматы и рисования. Дети в них участвуют с 8 утра до 11 ночи. Дети участвуют в мероприятиях, ходят в бассейн. Я думаю, что детям нравится наш лагерь. В лагерь принимаются дети от 7 до 13 лет. Время отдыха 14 дней. А школьники в свою очередь отметили, что довольны работой лагеря. Осы лагерьде уже 6-шы рет демалуым. Я уже 6-й раз отдыхаю в этом лагере. Мы охвачены 5-разовым питанием. Также много времени проводим с друзьями. 24 часа в сутки играем с друзьями. Также проводится очень много мероприятий. Например, День любви, Мистер и Мисс Жолдос, КВН, Спартакиада, День кино и так далее. В конце праздничного мероприятия представители компании «Казфосфат» вручили детям свои подарки. Школьникам подарили спортивную одежду и обувь. Даулет Акимов, Нурбол Хастаубек, Аймак. В области завершился тактический учебно-тренировочные сборы Кордай-2023. Тренировочные сборы, прошедшие с 26 июля по 4 августа, направлены на подготовку территориальной обороны области. В церемонии закрытия сбора, начатой по инициативе главы государства, принял участие аким области Нуржан Нуржигитов. В учениях, которые длились 10 дней, участвовало 100 человек. Некоторые из них уже офицеры, отслужившие в армии, а некоторые окончившие военную кафедру. Они в течение недели проходили военную подготовку. После глава региона на учебно-тренировочном полигоне Метабулах регионального командования «Юг» при гвардейском гарнизоне ознакомился со снаряжением и результатами подготовки молодых солдат и военнообязанных. Стоит отметить, что в этом году на проведение учений было выделено 502 миллиона тенге, а в прошлом году эта сумма составляла 120 миллионов. В соответствии с поручением президента, в целях увеличения численности штатных единиц бригады территориальной обороны определен объект, на котором обеспечена инфраструктура. Принято решение. В соответствии с нашим планом мы планируем открыть в следующем году такую же воинскую часть, где постоянно будут служить 100 человек. Нуржан Молдиало также ознакомился с состоянием узла связи, спального корпуса, медицинского пункта и столовой полигона. После участники тренировочного сбора были награждены благодарственными письмами акима области. Глава региона поручил дать рекомендации ответственным по улучшению положения подразделений территориальной обороны. Даулет Акимов, Миржан Ирбулатов, Аймак. На этом наш выпуск завершен. Напоминаем, что с другими новостями телеканала вы можете ознакомиться на нашей официальной странице в Instagram и Facebook, а также в YouTube-канале. Оставайтесь в курсе событий.